Кажется, что должно как-то все начаться, да? А я вот думаю, началось оно уже или только продолжается? И есть ли это какая-то реальная точка начала чего-то? Бывают ли точки у Вселенной? Или тут все запятые? Или хотя бы многоточие? Говорят, что ценнейший ресурс – это время. И его экономить нам стоит. Но кто экономит, тот чаще дремлет в спешке ответов настоек. В погоне за горизонтом в ночи его не догнать. Погоди, мы сами себе словно те палачи, хоть каждый внутри паладин. Любой, кто лишится навязанных «надо», оставив лишь сердце «хочу», подобен цветку, что своим ароматом заполняет серость лачуг. Не время ценнейший ресурс, а внимание. Где внимание, там и реальность. Живи ты хоть 1000 лет, но в страдании жизнь будет только формальность. А если наполнить вниманием мгновенье, убедишься, что времени нет, что мир вокруг и внутри не отдельный. Ты всегда это ведал. Привет. И тебе привет. Спасибо большое. Вам хорошо слышно? Не нужно сделать что-то погромче, что-то потише. А себя хорошо слышно тоже? Все просто из одного уха вылетает, другое вылетает, и меня просто насквозь. Так хорошо. Года становятся подобными минутам, все сокращаясь в ощущении своем. И если в школе в вечности тонул ты, сегодня ты живешь календарем. Вот только после сна протер глаза, день пролетел. И снова пора спать. И заново по кругу, так сказать, все меньше дней рождений, больше свадеб. И вот мне кажется, что это ускорение всего-то игры разума в запой. Ведь тот, у кого 3-й день рождения, не ощущает скорости такой. Ведь год последний для 3-летнего ребенка не просто год, а треть всего пути. И каждый кадр в этой кинопленке он сравнивает с тем, что позади. Когда же 20 лет ему наступит последний год, 20-й частью станет. Уже не так значительны минуты. И дни летят, словно секунды, кстати. 50-й частью станет год, когда полвека проживет он на земле. И каждого вскружит годоворот. Не спрятаться, не скрыться нам нигде. Лишь те немногие, кто смогут осознать всю иллюзорность времени, поймут. Не стоит жить с оглядкой назад. Бессмертным быть возможно. Наяву секунда, год, минута — все равно. И самым юным ощутить себя старик. Есть только тут условие одно. Присутствовать тотально каждый миг. Класс! Ну привет! Ой, друзья, здорово! Спасибо. Крылатые. Шило интермедиа. Вот и не визитка, но держи. Можешь воспринимать ее как визитка. Приветика. Сюда, пожалуйста.
Мы хотим ощущать единение посредством всех социальных сетей. Хотя, по моему субъективному мнению, мы уже на связи. И без этих затей. Каждый подобен волне в океане. Неповторим. Состоит из того же. Не существует границ между нами. И в своей сути мы очень похожи. А что если с самого старта беседы смотреть не на взрослого, а на ребенка? Того, что внутри спрятался где-то. Беседа становится более тонкой. Но только для этого необходимо и самому не скрывать ничего. В секретах никто не бывает единым, но, открываясь, срывает чехол. Каждый волна, задающий вопросы. В прозрачной воде видно ложь и обманы. Быть обнаженным — единственный способ лишиться границы и стать океаном.